Наверное, дождь будет, такой ветер приятный прям. Купил 4 слоечки. Надо будет еще за яйцами сейчас зайти в киоск. Блин, ну вот это вот, кто это делает? Ёлки-палки. Это не лень вообще этим заниматься. Ну кто это делает и зачем? Такой кошмар. А мне нравится такая погода. Я все переживал, что опять сегодня солнце будет, а значит духота. Не, нормально. Вчера чуть-чуть циклончик нас задел. К вечеру уже дождь пошел. Ну, где-то, наверное, часов в 5 он начался, и где-то в 9, а может быть в 10 закончился, да. И все, хорошо. Сегодня прям такие кайфушечки. Это я иду по Перваку. Проспект Первостроителей. Вот этот дом начали строить 79-й год, если не ошибаюсь. 79-й, и вот до 83-го они дошли, до 20-го, 21-го. Вот строили, да? А то, что магазин Бирюза написано, мы с 77-го года, скорее всего, они переехали сюда. То есть изначально они не здесь сидели. Потому что в 77 году еще дома здесь не было. Да, и сам Первак назывался Амурский проспект. Он же отсюда шел сперва от вокзала. Вот это был Амурский проспект. А дальше, когда его протащили туда, вот сейчас ЗАГС, его уже переименовали Первостроители. Но Амурский проспект тоже красиво звучало. Видимо, с перспективой того, что он продолжится к Амуру, туда называли. Вот видите, 77 год. Но они сюда въехали позже, году, наверное, когда? В 81-м. Скорее всего, да, когда этот дом сдали? 21-й. В 79-м нулевой цикл, котлован. Но если пятиэтажку шестиподъездную, 150 квартир сдавали за месяц от нулевого цикла и до ключей. А вот стандарт, норматив по девятиэтажкам, я не знаю. Не помню, врать не буду. А не знаю, может пронесет, а тут что-то чуть-чуть покапало. Лишь бы духоты не было. Такой ветер приятный, травой пахнет. Смотрите, трава как играет. Обалденная погода. Как вам ветерок такой? Обалдеть! Какая красота! Смотрите, как колосится.
Комсомольск-на-Амуре — город трудовой доблести. Солнце еще высоко, хотя сегодня уже 16 июля. Хорошо так печет. Здесь сад заложили, деревья пока маленькие, подрастут. Вот мне нравится, когда такой сильный ветер, прям теплый, но духоты нет, как сегодня. Дождь вчера остудил температуру чуть-чуть. Да не чуть-чуть, а хорошо остудил. Даже так прохладно стало. Часам к 10 вечера. Где-то градуса 21 было. Да, я домой приехал, было 21 на градуснике. Слава КПСС. Я просто так удивился, что в прошлый раз тоже пошел за слойками, заснял видео мимоходом. И оно оказалось таким популярным. Мне написали, что классно. Я думаю, почему бы не повторить? Оно получается такое естественное. Не на велосипеде. Собачья преданность. Иду по улице Ленина. Зебру еще усилили полицейским, что ли. Первый раз такое вижу. Да, солнышко хорошо печет. Я никогда это ничего не покупаю. Так вам цены показал просто. Ищите за рекламу. Справа железнодорожный интернат. Мы будущее российских железных дорог. Гласит баннер. Впереди парк
железнодорожников. Это бывший техникум легкой промышленности. Сейчас там сидят всякие разные конторы. И вот вроде бы здесь в торцах хостел есть. Со двора. Был, по крайней мере. И вот видите, 57-й год. Сталинка, сталинский проект. Да, это уже Хрущев, но проекты-то были наработаны. Поэтому Сталинки строили, да, начало 60-х. До 61-62 года их еще строили. Такси стало абсолютно бесполезное. Можно опоздать. Они либо не приезжают, либо начинают, чтобы ты ценник поднимал. Короче, превратили в какое-то казино. Не как в советское время, ты не приехал на заказ, тебя выгнали из такси, из профсоюза. Сейчас что хотят, то и делают. Ты вызываешь на улице минус 30, стоишь на вокзале, а он просто не приезжает. Ты перезваниваешь, а тебе говорят, ну вы поднимите цену. Это везде так, я думаю, по стране. То есть цена звучит, допустим, там, не знаю, 200 рублей, 300, ты ждешь. Тебе ничего не говорят, а ты ждешь, стоишь. Ты же знаешь, что ты вызвал. А такси означает срочность и надежность. А к тебе просто никто не едет. Поэтому это не такси, это параша какая-то. Я на такси уже на лет 5 не ездил, если не больше. Нет никакой надежности. Лучше пешком идти, заранее выйти пораньше. Кстати, в Комсомольске такси одно из самых дорогих на Дальнем Востоке. А автобусы самые дорогие на Дальнем Востоке. Сейчас я зайду за яйцами, надеюсь, они есть. Высший сорт. 150 рублей десяток. А потом зайду, проверю в Экономыч. Есть там яблочки по 69 рублей. И что-нибудь еще может быть. Вот такой променад. Собственно, специально обошел, чтобы вам маленько показать. Не по одной и той же улице назад. А это первый человек в космосе. Вот, в начало 60-х строили эти дома. Освоение космоса. — 1966 год. Это Днепрогэс. Человек сказал Днепру: я водой тебя запру. Ну вот Интер, здесь он обстраивался в середине 60-х. Эти памятники не сотрешь, не снимешь, как баннеры. Они с нами навечно. Первый искусственный спутник Земли. Это 3-я пятиэтажка. Вон спутник. И аллегория матери. Молодая женщина выпускает голубя. Голубь мира.
тоже 65-й, 66-й год. Они все одной серии шли. Вот такие пятиэтажки. Отводилось по нормативам 1 месяц. Как правило, 4-5-подъездные. Раз, два, 3-4 подъезда. Раз, два, 3-4. Я совсем забыл про яйца на океан. Ладно, сейчас зайду в Экономыч, а потом вернусь за яйцами. Почему женщина держит голубя в руках? Да потому что новая программа партии «Борьба за мир», за принцип мирного сосуществования. Начало 60-х. Такие были по 69, но они китайские, зеленые, я не хочу. Я подожду, когда хорошие, которые по 250 выставят. По 69 рублей. У меня тем более целая корзина есть, я их не успеваю съедать. Натираю 2-3 штуки с утра и вечером пару штук. На терке натираю. Когда-то рынок Океан был центр притяжения в начале нулевых. А сейчас, когда много магазинов, уже все уже неинтересно. Ценник такой интересный, диета стоит даже дороже, чем высшая категория. А когда такого не было, видимо, вышки у них много. Ну давайте десяточек. Цены, кому интересно, на салаты. Смотрите, просто этих соединений. Как? Начинает припекать уже. Лишь бы духоты опять не было. Не хочу духоту. Сегодня так спал хорошо. Отсюда красиво видно. Аллегория женщины выпускает голубя мира. Ну, сегодня классно, я думаю, дождя не будет. Такие тучки набегают, потом опять солнышко. Я почему попросил показать, какие яйца, потому что последний раз взял, а они практически как отборка. То есть там есть такой зазор, да, сколько там диаметр от такого-то до такого-то миллиметра. И такое ощущение, что прям на минималках, прям вот чуть-чуть и была бы отборка. Я прям был разочарован. Но здесь, кстати, иногда прихожу позаниматься. Здесь классно. Дворик такой тихий. Но сегодня она показалась, сегодня более-менее крупная. А как-то я взял, там вообще получается, оно прям огромные яйца такие на максималках, прям высшая категория на максималках. Короче, как попадешь. Такие яйца их возьмешь, там по 2 желтка в них. Как приятно на солнце, просто слов нет. Так классно. Потому что ветер сильный. И ветер этот теплый такой, пахнет травой.
Лепота. Вот такое лето у нас. Оно классное, но короткое. С очень резкими перепадами температур. В июне, допустим, может быть еще холодно. Где-то там какую-то курточку одеть. А потом в июле резко плюс 33. И стоит такая духота где-то недели 2, вот так вот. Может 3 недели стоять. Ну, до августа, как правило. Ну, вот в этом году посмотрим. 2 недели осталось до августа. Пока вот такая духота была, ну, может быть, дня 3 всего. 3-4 дня. То есть пока везет. Сейчас покажу вам цветник красивый. Мальвы. Моя слабость. Я когда жил в Белгородской области, там столько мальв. Они везде мальвы, мальвы. Смотрите, какая прелесть. У Софии Ротару даже песня есть. Из моего сердца мальвы проросли. Блин. Я просто не могу. Вот такой цвет мой любимый. Но они единственное не пахнут. Ну до чего красивые. Урожай поспел уже, да? Почти. Или вы раньше собираете, рисковать не хотите? Раньше, да, чуть-чуть раньше. А можно одну попробовать? Пожалуйста, проходите аккуратненько. Цветочка только не так. Вот эти вот, оно все будет гнить на Вот она, ветер отбивая. дальневосточная вишня, настоящая. Но она крупнее не бывает, да? Или это сорт Нет, такой? это такой сорт дальневосточный. А интересно, у нас бывает крупнее вишня, нет? Ну, конечно, западная вишня, конечно, крупная. Но она растет здесь, я имею в виду на Нет, Дальнем Востоке. Нет, здесь она не растет. Это вот максималка, да, для Да, нас? Да. Ну, так, только компотик. Блин, вкуснятина. Ну, ведь джем перетирать его. Вот, потому что как варенье попробовала, одни косточки. А я бы морозил, просто взять, заморозить И ее. морозила тоже я. Тоже морозила. Ладно, спасибо Да за что? за то, что дали попробовать. Ешьте, ешьте. Слушайте. Настоящая вишня. Ну да. Не то, что китайская. Она же тоже бывает, вымерзает, не каждый год, да? Нет, каждый год вот тут я ее вообще в парке железнодорожников, там она растет. Вишня. Ну это морозостойка, наверное, иначе у нас да, же тоже. Да. И я там взяла кустик маленький. Смотрите. И вот у меня 2 года рос, на 3-й начал подавать. Просто посадила отросточек и все. Вот в прошлом году было 5 литров, в этом году не знаю. Ну, в прошлом году так же она. А так она в парке еще росла, да? Она растет вон там в парке. Я собирала первое время в парке. Какая пока красота. свою не вырастила. Там тоже кто знает, подходят, собирают. Там их много. Только разбросаны по всему парку. Маленькая, да удаленькая. Наша дальневосточная вишня.